Всем здорово, как говорится, да, прекратите то, что настраиваю камеру. Как говорил, в этой серии будет битва и на Сухаревскую. Ну, приятного просмотра. Тем, кто ест или пьет, приятного аппетита. Ну, начинаем. Вот это тварюга. Тоже не хотел. Только посмей сказать, что тут что-то. Вали, давай. Ладно. Сейчас. Давай вперед. Вот дерьмо. Слышишь это? Давай понемногу отходи. Вот эти роды, ты не права. Ага, я стою еще на двух. Главное, что помнишь это? Помнишь? Главное, желтый снег не есть. Помнишь? Сам делись. Да. Я тут кайфую. Может быть, лучше пока твой напарник. Такой вот все, а ты ничего не делаешь. Черт! Сваливаем! За мной! За мной. Да. Битва произошла успешно. Мы возвращались в метро. И я чувствовал, что мне в нем уютнее, спокойнее, чем в городе, где я когда-то родился. Где же мой настоящий дом? Да хоть на Сухаревской. Тем более у Бурбона там были друзья. Слушай сюда. Станция под контролем братвы, но неправильной. Если мы не найдем моих корешей, лучшее, что мы можем, это быстрее отсюда свалить. Простите. Что немного небольшие происходят небольшие обстановочки. Непредвиденные. Я помню эту решеточку. Надо просто... Они перед нашим актером снять противовес. Черт, я не пролезаю. Ладно, ты тут обожди. Первый пошел. Стоять! Кто такой? А ну-ка, посветите мне тут. Опачки! Кто к нам пожаловал? Да это же наш челнок Бурбон. Да ты базарить научился. Молодца. Давай, мне к пахану нужно, у меня к нему дело. К хозяину? Ну, конечно. К хозяину, так к хозяину. Куда ж тебе, как не к хозяину? Ладно, хорош. А то придется его тащить. Пошли! Закончим позже. Двигай. Да. Глянь, он там ничего не забыл. Что-то шмоток его не видать. Да нет тут ни хрена, только крысы. Ладно, тогда снялись. Надо вспомнить калаш.
Тебя-то что за проблема? Бля. Вроде... А? Здесь я! Я же попал! Попадалово! Перезаряжаюсь! Пусти, выдохни. Ты не мучился. Прости. Больше ничего не смог поделать, что ты не мучил. Ты мне просто помог. Спят ничего. Говорится. Прости за то, что я вас встретил. Видел чувака, которого они сейчас поймали? Что за движу? Что за дела? Пил с собой блюдина. Отвечай, гад, или башку снесу. Это одноглазый или гоноход? Артем! Сюзар? Можешь опустить свое оружие, юноша. Печальный, но ожидаемый финал. Что ж, решение.
стало для меня полной неожиданностью. Хотя и чувствовал, что кто-то помогает мне из тени, когда я сражался с бандитами. Хан сказал мне, что я не виновен в гибели Бурбона. Но мне все равно было жаль моего первого напарника. Да, попробуем как-нибудь пожить. Ну, это, наверное, все. Пока. Goodbye.